Как тебя зовут? Вероника. А как тебе? Соня. Зачем сюда приехала? Хотела повысить ты свои стадии mm. Понятно. А меня родители заставили. Привет. Привет. У вас есть свободное место? Конечно. Да. Меня зовут Милана. Меня Соня. Меня Валерия. Что это такое? Аккуратно. Это учебник магии. Он передавался по поколению в моем роду и достался мне как самый умный. Ого! А зачем тебе столько много книжек? Поверь, это еще не все книги, которые я хотела здесь прочитать. Скажите, а какие у вас силы? Лично у меня сверху ум, управление фауной, а также природой. Ого! А у вас? у меня телепатия и исцеление. А у тебя? у меня спросили разговаривать с тваринами, то разумеется, их мову и все кариваты водой. Подожди, это у тебя девять камней чудес магии? Да. О, да, я прочитала про них в моей книге, так как тут вы увидите, что она маленькая, но на самом деле в ней несколько тысяч листов. Я в ней прочитала про твои камни, очень интересные. Скажи, а они тебе достались по наследству? Да, вон надо ведь мне ссылы с У меня 7 лет. Не думаю, что он магичный, но э, он не очень дорог. Он тоже передавался мне по наследству. Он меня защищает. Подожди, этот кулон мне кажется очень знаком. Да, я читала про него не в моей книге, а в энциклопедии. Да, очень интересный кулон, и история у него очень интересная. Наш урок. Вітаємо вас в найдавнішому магічному таборі Ворянка. Тут ми навчимо вас стародавньої магії наших предків, яку ви зможете покласти на благо добра. А тепер, перед тим, як ми почнемо, майстриня світлої магії куратор нашого табору, пані Марія, хотіла б сказати вам парочку слів. Доброго дня! Хочу звернути вашу увагу на декілька обов'язкових правил. Під час. Навчання. Перше правило це не можна використовувати магію поза навчанням. Друге правило не можна виходити за межі табору після відбою. Якщо ви не хочете загинути страшною смертю від злих духів. Бо це у нас е, в горах може бути. Дякую за увагу.

А вы вправду не что безопасно? Потому Мария же сказала, что поза уроками не можно трогать. Да будет круто. Это же самый древний дух Карпат. И он очень могущественный. И он много чего нам расскажет. Например, про зелье невидимости. И у вас много чего общего. Дух лагеря, так же как и ты, умеет управлять природой и разговаривать с котами. Вот оно. Заклинание для призыва духа лагеря. Обязаться руки. Сывый дух, древний дух, придет до нас с четырех ветры. Мы к лучшему ТБ. Мы Мы клышим Вероника, это ты? Вот черт, что нам теперь делать? Я видела одно заклинание в моем травнике. Он должен помочь. Вот оно. Чтобы вернуть обличие Вероники, нам нужен мох из тайного леса. Нам нужно это сделать, чтобы вернуть Веронику. Пойдем быстрее. не страшно. Пойдем быстрее. Возьму мох и вернем Веронику. Может, нужно рассказать не Марии, и она вернется на свои места? Ты представляешь, что она нам сделает за то, что мы вызвали духа и превратили Веронику в кота? Вероника станет ее домашним питомцем. А, вот он. нашел того лесу и хочет забрать мои скорбы. Мы взяли немного мха, чтобы спасти подругу. У кто хочет тут что забрать, мою что слышите. Якщо вы забрали Бог, маете видать мне что-то дороченное. Я отдам свой травник. А я отдам свой амулет. Що ж, перейдемо до нашого екзамену з концентрації світлої енергії. Той, хто його не здасть, має покинути табір та завершити навчання. Виходимо по черзі. Мілада.